Итогами визита правительственной делегации Пакистана, состоявшихся переговоров, стали принятие совместной декларации, подписание ряда других документов, которые создают надежную прочную основу для дальнейшего углубления наших отношений в различных областях. The visit of the delegation of Pakistan and negotiations resulted in adoption of the joint declaration and signing of a number of other documents which create a reliable and solid basis for further deepening of our interaction in most various areas. Хочу выразить уверенность в том, что настоящий визит в Узбекистан премьер-министра Пакистана господина Наваз Шарифа, подписанные документы и его предстоящая поездка завтра в город Самарканд откроют новую страницу в двусторонних отношениях, придадут дополнительно мощный импульс динамичному развитию долгосрочного взаимовыгодного сотрудничества между нашими дружественными странами. I want to express confidence that the current visit of the Prime Minister of Pakistan, Mr. Nawaz Sharif, to Uzbekistan, the signed documents and his forthcoming travel to Samarkand will open up a new page in the bilateral relations and render additional powerful impetus to consistent and dynamic development of the long-term and mutually beneficial cooperation between our friendly countries. Благодарю за внимание и с удовольствием передаю слово нашему уважаемому гостю, премьер-министру Исламской Республики Пакистан, господину Наваз Шарифу. I thank you for your attention. С вашего позволения, господин президент. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I wish to express my gratitude to His Excellency, Mr. Islam Karimov, President of the Republic of Uzbekistan, the government and the people of Uzbekistan
for the warm and cordial welcome and generous hospitality extended to me and members of my delegation ever since our arrival in the beautiful city of Tashkent. Во имя Бога милостивого и милосердного, в первую очередь, я хотел бы выразить слова благодарности Его превосходительству господину Исламу Каримову, президенту Республики Узбекистан, а также узбекскому правительству, а также узбекскому народу за теплый и сердечный прием, а также щедрое гостеприимство, оказанное лично мне и членам моей делегации с тех пор, как мы приехали в этот прекрасный город Ташкент. I am delighted to visit Uzbekistan once again and its capital Tashkent, a symbol of our common history and heritage. I last visited Tashkent in June 1992. I am touched by the goodwill that the people of Uzbekistan have always expressed for Pakistan. In return, I bring with me the greetings and good wishes of the people of Pakistan for their Uzbek brethren. Я очень рад вновь посетить Узбекистан и его столицу, город Ташкент, который, в свою очередь, является символом нашей общей истории и наследия. Последний раз, когда я посещал Ташкент, это было в июне 1992 года. Я очень тронут доброй волей узбекского народа, который всегда выражал в отношении Пакистана. Взамен, и в свою очередь, я принес в Узбекистан большие слова приветствия и слова теплые пожелания от народа Пакистана к своим узбекскому народу, своим родственникам. Pakistan and Uzbekistan enjoy centuries-old bonds of history, faith, and culture. Our people had extensive and fruitful contacts with each other, even when our modern states were not yet conceived. In Pakistan, we hold the Uzbek leadership in high esteem. We are impressed with the progress Uzbekistan has achieved in a short span of 2 decades after its independence. The credit goes to the far-sightedness and statesmanship of President Karimov's leadership and the disciplined and diligent Uzbek people. Пакистан и Узбекистан связывают многовековые связи общей истории, общей религии и культуры. Наши народы поддерживали обширные и плодотворные контакты с друг другом, даже когда наши современные государства не были образованы как в своем виде. В Пакистане мы очень с большим уважением относимся к руководству Узбекистана. Мы очень впечатлены прогрессом, который Узбекистан добился за этот короткий период времени, за последние 20 лет со дня обретения своей государственной независимости. Это стало в основном благодаря дальновидной политике президента Ислама Каримова, а также его мудрому руководству и кроме того, самоотверженному и дисциплинированному узбекскому народу. Pakistan-Uzbekistan bilateral relations are multifaceted. These are characterized by high-level engagements, sustained of high-level contacts. Our common desire to enhance connectivity, expand trade and enhance counter-terrorism collaboration provides new vigor in the relationship. Узбекско-пакистанские двусторонние отношения являются многогранными. Они характеризуются в основном взаимодействием на самом высоком уровне. В этом отношении мы должны поддерживать этот моментум, поддерживая наши двусторонние контакты на самом высоком уровне. Нашим общим желанием является факт необходимость наращивания транспортно-коммуникационных связей, узов, а также наращивание торгово-экономического взаимодействия, наращивание совместных усилий против борьбы терроризма, которые, в свою очередь, обеспечивают хорошую базу для дальнейшего наращивания наших двусторонних связей. I had an in-depth and cordial exchange of views with President Islam Karimov
on all issues of mutual interest. Our meetings were marked by deep warmth, cordiality, and convergences. Я имел возможность очень глубоко и очень сердечно обменяться с мыслями с президентом Узбекистана, господином Исламом Каримовым, по всему спектру вопросов нашего обоюдного интереса. Наши переговоры и беседы отличались глубокой теплотой, сердечностью, гостеприимством, а также совпадением наших мнений. My government is keen to enhance connectivity in the region. The launch of China-Pakistan Economic Corridor, prioritization of building and upgrading infrastructure, connecting Central Asia with our port facilities, and our accession to TIR Convention and WTO Trade Facilitation Agreement should all help in better integrating the region. Uzbekistan has also established a rail connection with Afghanistan. We are pursuing rail and road connectivity with Afghanistan. Once this materializes, landlocked Central Asia will have good connectivity with Pakistan and through its ports access to the Arabian Sea. Правительство Пакистана очень заинтересовано в наращивании транспортно-коммуникационных связей по всему региону в целом. В этом отношении запуск китайско-пакистанского экономического коридора, который является приоритетом в выстраивании и наращивании инфраструктуры, который, в свою очередь, даст возможность выхода центральноазиатских стран с нашими портовыми возможностями и наш допуск и выход, подписание Международной конвенции в сфере грузоперевозок, а также соглашение по наращиванию взаимоторговли в рамках Всемирной торговой организации, они все, вышеуказанные, должны содействовать, чтобы наилучшим образом обеспечение интеграции в регионе. Узбекистан также установил железнодорожное сообщение с Афганистаном. С нашей стороны мы преследуем эту цель, то есть обеспечение железнодорожного и автомобильных сообщений с Афганистаном. Когда это все наши проекты и цели материализуются, Центральная Азия, которая находится вдвойне закрытым от открытых морей, будет иметь хорошую возможность в сфере транспортно-коммуникационных связей через Пакистан и обеспечить свой доступ через наши порты к Аравийскому морю. Pakistan is grateful to Uzbekistan for its support to Pakistan's bid for full membership of the SCO, which is an important regional organization. And I am personally thankful to His Excellency President Karimov. We will continue to count on Uzbekistan for its guidance and support in developing Организации сотрудничества, которая, в свою очередь, является важной региональной организацией. В этой связи я хочу лично поблагодарить его превосходительство, господина президента Ислама Каримова, за постоянную поддержку, продолжающуюся поддержку, и мы в этом отношении можем положиться на Узбекистан, на его руководство и дальнейшую поддержку в развитии взаимоотношений Пакистана с Шанхайской организацией сотрудничества. The two countries are fully aware of the multiple challenges of terrorism, militancy, drug trafficking, and organized crime facing the region. There was complete unanimity of views and understanding that only through mutual cooperation, greater coordination, and concerted efforts, the existing and emerging challenges could be overcome. Нашим обоим странам известны многогранные вызовы, которые исходят от терроризма, движения различных видов боевых группировок, незаконного трафика наркотиков и организованной преступности, которая в настоящее время весь регион, всему региону угрожает. Мы разделили нашу общность взглядов и понимание того, что только через взаимодействие, взаимное сотрудничество и большая координация совместных усилий мы можем противостоять данным всем угрозам и вызовам. We have today signed important agreements and memorandum of understandings
for enhancing bilateral cooperation in various fields. Once again, I wish to thank my dear brother, President, for the gracious hospitality extended to us.